Вот такой вот камин в Зимогорье. Топим. Горит все чудесно. Можно... Клиент теперь будет греться тут у камина. Клиент доволен. Его сейчас дома, правда, нету. Ну, отзывы клиента мы снимем чуть позже, когда он приедет. Все чудесно горит. Прекрасно горит, сухие дрова, нигде не дымит. Все просто замечательно. Вот такой вот камин в Зимогорье. Луганская Народная Республика.